Всем привет, ребята! И вы на моем канале. И сегодня у нас влог. Ура! Простите за мой внешний вид. Сейчас только 7 утра. Я встала в 6:50. Вот. И мы сегодня пойдем первый раз на море. Тут такое яркенькое солнышко, но это не все. Мы сейчас покажем, какой вид меня встречает. Какой вид красивый нас встречает. Море вообще прозрачное. Класс. А вид-то какой. Горы. Вообще красота. Просто она кристальная. Просто. Привет! А сейчас мы уже в бассейне. Наконец-то пришли в бассейн, потому что уже очень жарко. Мы сейчас уже пойдем в номер. Очень жарко. Я даже в маминых очках. Если они мне большие, то просто об этом скажите мне. В комментариях напишите. А сейчас я кушаю тройное мороженое, шоколад, йогурт и тутти-фрути. А еще сверху еще шоколад и арахисовая такая начинка. Вкуснятина. А сейчас мне купили кокос. А сейчас мы пришли делать массаж. Будем париться в бане, в джакузи и так далее. Смотрите, какие здесь красивые статуи, как здесь все красиво. Мы только что были в сауне, потом пошли в хамам, потом нам сделали массаж какой-то такой тряпочкой, а сейчас мы чуть-чуть поплавали в бассейне, легли здесь, нам такой дали чай ягодный. Сейчас, ребята, я уже после процедур этих всех, они такие были здоровские, классные. Да, ребята, там снимать нельзя было, ну, можно было, но было бы трудно мне снимать, так как мы парились, дальше в бассейне плавали. Короче, было все очень классно. А сейчас я иду в номер, мы будем прихорашиваться, потом пойдем на ужин и на дискотеку. Заходим. Снимаем тапочки и закрываем нашу дверь. Всем, ребятки, пока. Не забудьте подписываться на мой канал, ставить лайки под мои видео, писать любой комментарий, если они открыты. Скоро будут новые влоги. Пока!